Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Древние мудрецы говорили, есть масса способов убить время, но самый нелепый из них – это сожалеть о том, чего никогда не вернешь. Сейчас эти мудрые слова точно так же актуальны, как и много веков назад. Для людей, которые переживали разочарования в своей жизни, потери, войны, это правило не вспоминать о прошлом, а двигаться только вперед всегда являлось спасательным кругом и помогало выбраться на новый берег их жизни. Мария Павловна Романова, двоюродная сестра Николая II, последнего царя, взяла для себя эти слова за основу жизни с того момента, когда в 1918 году ей пришлось покинуть родную страну. Она воспитывалась в роскоши и увеселениях. Девочек царских семей готовили только к удачной партии супруга. Все, что от нее требовалось, были хорошие манеры, умение говорить на нескольких языках, грациозно танцевать и, чтобы как-то занять свободное время, вышивать. В тот момент она и не подозревала, что это единственное умение пригодится ей так сильно в эмиграции. Потратив последние деньги, вырученные за камни со свадебной короны, Мария Павловна стала перед выбором – оглядываться назад и вспоминать свою прежнюю жизнь, либо начинать жизнь с нового листа. Думая днями и ночами над тем, как заработать деньги, она поняла, что все, что она умеет делать своими руками, это вышивать. Первыми ее заказчицами были такие же соотечественницы, шляпки которых были изношены до дыр, а купить новые было не за что. Мария Павловна предложила им искусно заштопать ветхие шляпки, украсив дополнительно вышивкой. Так, шаг за шагом, у нее появились клиенты. Вскоре бывшая княгиня уже не справлялась одна с количеством заказов и взяла 2 помощниц. Через короткое время ее модный салон в Париже приобрел уже такую популярность, что стал сотрудничать с самой Коко Шанель. Мария Павловна на своем опыте поняла, что прошлое навсегда останется тем же. Важно вовремя понять, что его не изменишь. Она говорила всем, кто с тоской оглядывался назад, что наше будущее таит в себе гораздо больше, чем самое яркое воспоминание прошлого. Сегодня, когда перевернута еще одна страница в нашей жизни, важно понять, что впереди нас ожидает целая книга новых впечатлений и моментов. Помните о том, что главное условие счастья – это всячески избегать длительных размышлений о прошлом. Ваше будущее не должно быть повторением прошлого. Оно не идет ни в какое сравнение с тем, что ждет вас впереди. Будьте счастливы сегодня и всегда.